Аплодисменты нашей танцовщицы. Действительно, ведь же совсем юная просто обожает танцевать, поэтому сейчас мы с вами отправляемся в солнечную Испанию, где наша артистка станцует зажигательная фламенко. Сейчас все испанские танцовщицы тебе от души завидуют. Давайте проверим реакцию нашей артистки. У нас для этого есть маленькие колечки. Все предельно просто, задача Вики сварить эти колечки. Вика, сконцентрируйся, сосредоточься. И когда ты будешь готова, я думаю, мы можем начать. Славила, молодец, осталась последняя колечко, и вновь деревина лежит нашей артистки, продемонстрируешь свои таланты, то, что поделаешь. И да, у нас всего последнее колечко, попробуешь свое делать? Браво! Очень часто называют морскими ласточками. Благодаря миграции по реке Подводной и потрясающей дикости.